Доброе утро. Здравствуйте. Главное утро страны на телеканале «Россия». Новый день, вторник, 25 сентября. Вместе с вами начинаем. Мы, Ирина Муромцева и Владислав Завьялов. Но мы уже узнали все самое интересное и важное и готовы поделиться с вами этой информацией. Щедро. Чем занимается депутат? Какие вопросы решает? Контролировать работу народного избранника скоро будем онлайн. Депутатские запросы в различные инстанции предлагается публиковать в свободном доступе. Инициативу поддержали представители всех фракций. Остается дождаться принятия этой нормы. О резонансных предложениях узнаем незамедлительно. Последнее касается существенного ужесточения наказания за езду в пьяном виде. Предлагается, например, увеличить штраф до 100 тысяч рублей, а за неоднократное управление машиной под градусом лишать прав пожизненно. Соразмерно ли наказание преступлению? Вспомним трагедию на Минской улице в Москве, а после обсудим возможное ужесточение и их необходимость. Это чудовищное происшествие, случившееся в субботу на Минской улице в Москве, вызвало шок у всех россиян. «Тойота» на скорости около 200 км в час вылетела на остановку. 7 человек, 4 из них подростки, погибли на месте. Водитель машины убийцы, 30-летний лихач Александр Максимов, получил легкие ранения и самостоятельно выбрался из машины. Сомнений не было, молодой человек был пьян. Возможно уголовное дело. По части 5 статьи 264 это ДТП с трупа, с погибшими 2 и более лиц. На правила дорожного движения лихачу всегда было наплевать. Он гонял, не обращая внимания на знаки. Его фиксировали дорожные камеры, выписывали штрафы. Однако он вновь и вновь садился за руль, пока не случилась беда. Дорожные аварии, пожалуй, одна из самых актуальных тем последнего времени. Каждый день из разных уголков страны приходят сводки об очередном авто-ЧП. В 2011 году на дороге расстались с жизнью 28 тысяч человек. Увы, в нынешнем году ситуация не лучше. Количество аварий, которые совершено в состоянии алкогольного опьянения, увеличилось на 7%. И у нас количество погибших на дорогах увеличилось на 6% в общем. По статистике, самая распространенная формулировка в отчетах ДПС: не справился с управлением. Очевидно, что контролировать ситуацию, лавируя между машинами на скорости под 150 км в час, нереально, чисто на физиологическом уровне. Мозгу сложно определить, контролирует ли человек ситуацию или нет, потому что для мозга это всего лишь набор химических реакций. Одна сменяет другую. И вот в тот момент, когда он попал в этот раш, в этот аффект, то ему, конечно, сложнее уже реально оценить ситуацию. Он может не контролировать и не контролировать расстояние до ближайших машин. В законодательстве многих стран есть такое понятие, как агрессивное вождение, за которое лихачам грозит вполне реальный срок. Например, в США это административный арест или десятки часов общественных работ. Да уж, любишь гонять, люби и метлой поработать. Похожие правила существуют во Франции, Британии, Италии, Канаде и Испании, а самые жесткие законы в Австралии. Там за вождение сломя голову конфискуют машину и продают ее с аукциона. На днях в Думу нашей страны был внесен законопроект, по которому лихачество будет признано административным правонарушением. Штрафовать агрессивных водителей лихачей нужно и можно, поскольку вот этих действия, резкие перестроения, резкие торможения создают реальную общественную опасность на дорогах. Впрочем, главный вопрос, по каким критериям сотрудники ГИБДД смогут отличать агрессивное вождение от неагрессивного. За рубежом лихачей распознают с помощью тех средств, датчиков и звукоснимателей. Эксперты уверены, новый закон мог бы улучшить аварийную статистику. Однако в борьбе за жизни россиян на дорогах этого явно недостаточно. Наступление необходимо вести по всем фронтам, ужесточая наказание как для любителей погонять по обочинам, так и для полицейских, зачастую в упор не замечающих нарушителей. Не говоря уже про пьяных водителей, которые, как показал недавний случай в Москве, законов в их нынешней редакции совсем не боятся. Каким должно быть адекватное наказание для пьяных на дороге? В студии председатель Комитета Госдумы по безопасности и противодействию коррупции Ирина Яровая. Ирина, здравствуйте. Здравствуйте, Ирина. Но что возмущает, помимо, конечно, самого факта этого дикого ДТП с 7 жертвами, это то, как его квалифицируют. Убийство по неосторожности. Какая неосторожность? На скорости 200 км в час пьяный в усмерть сбивает людей. Предлагается переквалифицировать, да, в умышленное убийство. Есть такое предложение сейчас, да, по
подобные преступления. Как вам кажется, этого достаточно? Будет ли это и какое наказание тогда? Вы абсолютно правы. Он безразлично относится к последствиям. Это называется косвенный умысел, когда он допускает любые последствия. Что касается действующего законодательства, если мы посмотрим санкции, то они, конечно, несоразмерны. Если человек, находящийся в состоянии опьянения, совершил ДТП, в результате которого погиб человек, мера наказания до 7 лет лишения свободы. Если погибло несколько человек, до 9 лет лишения свободы. При этом нижнего предела, нижней санкции нет. Хочу отметить, что если водитель, который не находится в состоянии опьянения, совершил подобные преступления, то мера наказания, соответственно, отличается всего лишь на 2 года. Давать им одинаковые сроки наказания недопустимо. А кроме того, оценивать жизнь людей в меру наказания от 0 до 7 или даже от 0 до 9, возникает вопрос, а когда это будет год, когда это будет 2, а когда это будет 9? Поэтому сейчас что-то должно измениться. Да, Каким, вам кажется, должно быть наказание? Мы предлагаем сегодня все-таки предложить меру наказания, во-первых, выше, и посмотреть соотносимость именно с преступлениями, которые носят умышленный характер. Сегодня за умышленное убийство мера наказания до 15 лет, но давайте хотя бы предложим 12 лет лишения свободы и предусмотрим нижний предел, чтобы это было от 5, от 6 до 12, потому что отсутствие нижнего предела что означает? Означает, что в принципе иногда может и не наступать ответственность, такого тоже быть не может. Кроме того, мы же предлагаем изменить и административную ответственность. Мы предлагаем рассмотреть вопрос о том, чтобы, если человек уже лишен права управления за пьянку и садится за руль, мы понимаем, что он преступник. Вопрос только времени, когда он совершит это преступление. Значит, уже должна наступать уголовная ответственность. Пусть это будут обязательные работы, принудительные работы, но человек должен отвечать за свои действия. Должно быть адекватным наказание. И если посмотреть шкалу штрафов, да, за нарушение правил дорожного движения, то мы видим максимальную планку 5000 рублей, ну или арест 15 суток. Это за вождение в пьяном виде и без прав. Есть мнение, что нужно увеличить, да, эти штрафы, и называют даже цифру до 100 тысяч. Вы с этим согласны? Этого достаточно? Вы знаете, когда возникает вопрос достаточности, в соотнесении с человеческой жизнью все недостаточно. Водитель пьяный за рулем – это убийца. Причем я хочу подчеркнуть, мы должны понимать, что это не только алкогольное опьянение, это и наркотическое опьянение. Поскольку вопросы безопасности нужно рассматривать гораздо шире, а сегодня, например, мною предлагается поправки в действующее законодательство с точки зрения обязательного тестирования. Мы даже должны думать еще и о профилактике. При получении водительских прав у нас есть категория людей, которые получают легко и просто справку о том, что ни на каком учете они не состоят, но на самом деле являются уже наркоманами. Имеет ли право такой человек на вождение автомобиля? Я полагаю, что нет. Ну скажите тогда, пожалуйста, когда может появиться обновленный закон и ключевые моменты, некоторые из них мы уже услышали, вы их озвучили, и то, что еще не названо. Кроме предложений по изменению уголовной ответственности и ее усилению, будут предлагаться также меры по увеличению штрафов, будут предлагаться меры, связанные с изменением подходов в лишении управления, права управления автомобилем. В настоящее время прорабатываются предложения о возможности конфискации транспортного средства. А кроме того, есть предложение по поводу того, чтобы в случае лишения права управления, когда этот срок заканчивается, проводить дополнительные проверочные мероприятия в отношении такого гражданина, чтобы понимать, вот за этот период произошли ли какие-то изменения в жизни, или спустя 2-3 года потенциальный убийца снова сядет за руль. А предложение, касающееся неотвратимости наказания? Вопрос неотвратимости наказания сегодня по дорожно-транспортным происшествиям, на мой взгляд, во многом связан с наличием или отсутствием вот так называемой нижней планки ответственности. Мы считаем, что ни в коем случае не должно быть ситуации, когда нижний порог ответственности вообще отсутствует. И когда появится этот закон, когда он начнет действовать, по-вашему? Я полагаю, что мы абсолютно будем готовы его принять уже в этом году, и он начнет действовать. Ясно. Спасибо, Ирина. Об ужесточении наказаний для пьяных водителей мы говорили с председателем Комитета Госдумы по безопасности и противодействию коррупции Ириной Яровой. Спасибо.
Каждый пятый человек на Земле храпит. Такие данные приводит статистика. Ночные рулады не только портят жизнь окружающим, но и доставляют массу неприятностей самим храпунам. Например, их спихивают с кровати. Это самое меньшее. Да, а вот у нашего корреспондента Андрея Негру вообще кот храпит. Терпение его на днях лопнуло, и Андрей решил помочь всем сразу, изучив новые методы борьбы с храпом. На ночь кота всегда выгоняю из спальни. Че Гевара на это очень обижается, но ничего не поделаешь. Спать с ним просто невозможно, потому что во сне он сопит, как паровоз. Моя кошка не уникальна. Интернет пестрит роликами с храпящими животными. Судя по видеозаписям, даже небольшие зверьки способны храпеть, как слоны, а некоторые при этом еще склонны к лунатизму. Среди собак храпят в основном мопсы и боксеры, среди кошек – персы. Но если шумное дыхание во сне не особенность породы, то храп может быть признаком серьезного заболевания. Надо идти к ветеринару, хотя бы понять причину этого храпа, потому что, возможно, там какие-то проблемы именно травматического плана, связанные с нарушением перегородки. Если там воспалительного характера, то, соответственно, просто применяется определенного типа капли. Бывает, что храп у животных связан с новообразованиями, вроде полипов. В этом случае их по возможности удаляют. Человеческий храп куда опаснее. Оказывается, каждый второй храпящий страдает от синдрома обструктивного апноэ, смертельно опасного заболевания, которое вызывает остановку дыхания чуть ли не по 100 раз за ночь в тяжелых случаях. Каждая остановка дыхания во сне – это огромный стресс, когда учащается сердцебиение, когда поднимается артериальное давление, человек может даже и погибнуть. Развивается большое количество различных болезней, гипертоническая болезнь, инсульты, инфаркты. В Академии имени Сеченова с проблемой борются хирургическим путем. Каждая операция уникальна, ведь причина, по которой люди храпят, очень индивидуальная. Мы сначала выполнили ему операции в полости носа, устранили искривление перегородки носа, уменьшили носовые раковины. Понять, что именно нужно пациенту, можно только обследуя его, причем спящего, под наркозом. А вот типовое удаление части мягкого неба, что предлагают многие частные клиники, не панацея. Избавляет от недуга далеко не всех. А бывает, что операция противопоказана. В этом случае может помочь вот такое нехитрое устройство. На первый взгляд оно напоминает детскую соску с вот таким чашеобразным лепестком на конце, которого касается язык. У него 3 эффекта. Первый – он устраняет храп. Второй – скрежет зубами, убирает во сне. И третье – предотвращает обструктивную остановку дыхания. Правда, сами разработчики признают, заснуть с таким устройством во рту трудно. Удается далеко не всем, но действительно помогает. А вот в антихраповом действии всевозможных спреев и капель врачи сомневаются. И перед покупкой рекомендуют почитать состав. Дети, оказывается, обитали, до чего уж там, вроде как даже и произошли из России. Археологи обнаружили в Красночекойском, да, правильно, именно так называется район Забайкалья, древнее захоронение возрастом около 10 тысяч лет. По мнению экспертов, находка напоминает могилу коренного жителя Америки. По форме она представляет собой выкопанную в земле круглую яму, в ней по дуге расположено тело. Судя по этой находке, индейцы пришли в Америку из Сибири через так называемую Берингийскую сушу. Пролива тогда еще не было. Иными словами, открытие Колумбом Америки нуждается в существенной корректировке в части происхождения аборигенов. Кстати, дистанционно теперь можно даже на уроки ходить. Новый метод получения знаний ввели в Перми. В плюсах такой учебы разбирались наши корреспонденты. Тамара учится в 11 классе. Она знает, точные науки – это не ее призвание. Особенно трудно раньше давалась физика. Но все изменилось в прошлом году. Из-за того, что учитель в гимназии был сильно перегружен, этот предмет ребята начали изучать дистанционно. Когда ты сидишь на уроке, ты еще как бы с кем-то разговариваешь, отвлекаешься. Здесь ты сидишь один, ты погружен в этот предмет, и тебе уже никуда не деться от этого. Ирина Михайловна – учитель английского языка в гимназии номер 4. Занимается дистанционной системой образования уже 7 лет. В нашем городе она первопроходец
первопроходец. Это не просто вот цифровая информация, которая написана, может быть, допустим, в любом учебнике. Это и видеозарисовки, это и интерактивные вещи. В начале следующей недели такая система заработает по всему краю. То есть фактически любой ребенок может стать дистанционным учеником престижной пермской гимназии, школы или просто отдельного преподавателя. Для того, чтобы начать такое образование, родители должны обратиться с заявлением в свою школу, а уж потом учебное заведение подает списки желающих в департамент образования города Перми. Появились технологии, которые позволяют вот такое сетевое обучение организовать. И ученик прямо может присутствовать в классе. Преимуществами образования на расстоянии уже давно и достаточно успешно пользуются студенты Пермского политеха. Вам нужно, скажем, математики. Для того, чтобы изучить математику, вам требуется семестр. Мне, например, потребуется 2 семестра. Получается, вы сами определяете, где, когда и как долго вы будете учиться. Один из плюсов дистанционного образования в том, что уроки вы можете посещать в любое время и в любом месте. Учитель же в данном случае контролирует не только домашнее задание, но и работу на уроке. Ну а Тамара продолжает изучать физику, а теперь еще и математику дистанционно. Экзамены в конце года никто не отменял. Справедливость восторжествует в каждом уголке страны. В ближайшие годы в России появятся передвижные арбитражные суды. Соответствующий документ был подписан в правительстве. Планируется, что судьи или их помощники будут сами добираться до потерпевших, проводить заседания и выносить решения. Мобильные комплексы по задумке власти оснастят видеоконференц-связью, так что за ведением дел можно будет наблюдать из любой точки мира. Передвижные суды также начнут принимать заявления от населения. Кстати, оформить их можно будет в интернете. Жаловаться в суд теперь можно даже на хамство в интернете и на оскорбительные СМС. Прецеденты есть, за обидные слова уже понесли наказание некоторые острословы. Какой штраф за это грозит? Как доказать невиновность, если не вы отправили злополучное сообщение? Знает Тамара Резина и нам расскажет. Неприятная смс-ка приходит Анне уже не в первый раз. Номер незнакомый, и все попытки девушки дозвониться до обидчика ни к чему не привели. Мне действительно просто интересно, по какому поводу, кто этот человек, какие он ко мне имеет претензии, и неужели нельзя найти этого человека и как-то наказать его? Оказывается, можно. За свои слова уже в прямом смысле заплатили сотни жителей страны. Вот свежая история из Липецка. Сотрудник одного из металлургических предприятий города не простил начальнику выговор и нагрубил в СМС-сообщении. Руководитель настолько обиделся, что написал заявление в прокуратуру. Прокуратурой была проведена проверка, в которой данный факт был подтвержден. И действительно было установлено, что эта СМС содержала сведения, унижающие честь и достоинство обратившегося лица. Рассыльщик таких оскорбительных СМС был привлечен к ответственности в виде штрафа в размере 1000 рублей. Судебные дела об электронном сквернословии стали в разы быстрее решаться с тех пор, как статью оскорбления перенесли из Уголовного кодекса в административный, рассказывают юристы. И липецкий металлург еще легко отделался. Штраф за электронное сквернословие мог быть и выше. Более того, обиженный вправе потребовать моральную компенсацию. 1000 до 3000 рублей наказывается обычно. Ну вот по прецедентам, то, что я видела, 1500 в большей степени. Вот, пока судьи щадят. Чем больше доказательств, тем лучше. Вы можете доказывать свидетельскими показаниями. Да, если это в какое-то время было, у нас сейчас столько камер, что всегда можно взять записи, посмотреть, кто реально этим телефоном в этом пользовался. Другой вопрос — доказать, что слово действительно применили ругательное. Тут все решает лингвистическая экспертиза. Специалисты оценивают, можно ли обидеться на крокодила, кобылу или Остапа Бендера. В любом случае, когда мы анализируем тот или иной текст, мы все равно должны опираться на контекст. Человека обозвали гнидой, хотя само по себе это слово имело, в принципе, в языке нейтральный оттенок. Но когда оно направлено именно на человека и в циничной форме как-то оценивает его личность, естественно, оно является оскорблением. Но пока услуги экспертов-лингвистов интересуют лиц медийных, представителей творческих профессий или чиновников. Другие просто не готовы восстановить честь и достоинство, заплатив как минимум 15 000 рублей. Такова на сегодняшний день средняя стоимость самой простой лингвистической экспертизы. Но, возможно, уже скоро работа лингвистов будет более востребованной. В Госдуме планируют
планирует рассмотреть законопроект, в котором предлагается увеличить штраф за сквернословие в сети до 50 тысяч рублей. Ну вот уже и сетевое сообщество ощутило с культурой общения проблемы. Такое вообще впечатление, что люди в большинстве своем ограничили лексикон. Обычно, нормативно даже. Давно началось взаимопроникновение языков. Редкие языки постепенно исчезают. Более того, десятки даже европейских языков практически обречены, потому что на них не печатают книги, не общаются в глобальной сети. Чуть ли не третий из 60 языков ЕС грозит вымирание. Похоже, скоро останется какая-нибудь сотня расхожих фраз, которыми мы будем пользоваться. И этим не на шутку обеспокоены ученые-лингвисты. Как это скажется на нашем будущем? Как мы вообще общаться-то будем? Этот вопрос зададим лингвисту, сотруднику Института языкознания Российской академии наук Владимиру Плунгяну. Владимир Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Я бы вообще для начала спросил, почему на Земле столько языков? Ведь считается же, что мы люди одного рода племени, да? Ну, пока еще довольно много. Примерно 7 тысяч так насчитывают, плюс-минус. Языковое разнообразие – это, в общем, наследие очень далекого времени. Вот оно нам досталось в наследство от того состояния, когда Земля была очень большая, а людей было мало. И люди могли свободно перемещаться и утрачивать, как говорят, контакт друг с другом. Если следовать вашей логике, сейчас все идет как раз в обратном порядке. Глобализация, тогда то, что языки с такой скоростью исчезают, это как раз норма. И мы рано или поздно, а скорее всего, конечно, не так уж и рано, но вернемся к тому, что только те, кто уж совсем на отшибе живет, будут говорить на каких-то непонятных нам языках, а все остальные на одном. Да, число языков сокращается. Крупные языки поглощают маленькие. Ну, то есть, что это значит? Это значит, просто люди перестают говорить на своих родных языках и переходят на другие. Это плохо или хорошо? Ну, как вам сказать? Люди это делают, в общем, добровольно. Их же никто не заставляет. Они считают, что им так будет лучше, им, их детям, они получат работу. Ну, понятно. Ну, вы как лингвист, да, что вы думаете? Как лингвист, конечно, мы, все лингвисты, понимают, что это, конечно, очень плохо для нас. Потому что мы изучаем языковое разнообразие. Наша наука состоит в том, чтобы знать, чем разные языки отличаются друг от друга. Ну, может быть, кроме этого разности языков еще что-то дает, да? Ну, не знаю, там самоопределение какое-то. Ну, в общем, лучше, знаете, вопрос сложный, но если очень кратко отвечать, лучше все-таки, чтобы языки у нас были разные. Что такое язык? Язык – это способ сообщить, что я думаю. Если мы будем иметь один язык, мы будем думать одинаково. Хорошо ли это? Но справедливости ради надо сказать, что малые народы, народности стараются сохранить свой язык. Это, может быть, не всегда удается. Ну, как это сделать? Нужно ли этому процессу как-то помогать или вообще его... не вмешиваться? Нет, лучше помогать, потому что опыт показывает, что это все равно очень трудно. То есть, если язык исчезнет, он исчезнет и без наших усилий. Поскольку мы понимаем, что разнообразие языков и разнообразие культуры – это все-таки хорошо, то лучше этому способствовать. Вот вы говорите, что язык меняется, но не упрощается. Но на нашей памяти наше старшее поколение, оно говорило иначе. Оно использовало фигуры речи какие-то красивые, может быть, несовременные, но это была другая речь. Ну, другая, да, но я вас уверяю, что и современные люди вполне... Не примитивная. Мне кажется, нет. Понимаете, язык отвечает нашим потребностям. Он таков, какие мы сами. Какова наша жизнь, наша культура. Жизнь другая, культура другая. Но потребность в таком бытовом примитивном общении была у людей всегда. Для чего-то нужно общаться, как вы говорите, примитивно. Для чего-то очень изысканно и пышно. Есть и такие потребности, и такие. Другое дело, что больше в обществе бросается в глаза, что больше востребовано. Но это вопрос к обществу. А может быть, вот в этом все дело? Вот в этом ящике Пандоры?
Может быть, но это опять же вот вопрос к обществу. Язык, вот мы заметили эту тенденцию к упрощению, просто включению других заимствованных слов из другого языка и какое-то его упрощение в смысле меньшего количества слов для того, чтобы люди все друг друга понимали. А стало быть, мы движемся, может быть, опять, вот если не к одному, то к нескольким базовым языкам и все. Языков, конечно, будет становиться меньше, это верно. Но те, которые останутся, ну, я бы не сказал, что они будут упрощаться. Кстати, заимствование – это как раз не синоним упрощения. Все языки заимствуют, особенно крупные. И русский язык очень любит заимствовать, очень хорошо это делает. Так что этого я бы не очень боялся. А боялись бы чего? Я бы скорее боялся такой замкнутости, вот, обеднения, отторжения чужого. Русский язык сейчас, ну, как и русская культура, в принципе, она очень чувствительна к чужому. Она, так сказать, пробует на зуб, очень любит, так сказать, поглощать, что-то отторгает. Так что, на мой взгляд, это как раз признак жизнеспособности. Спасибо. Что будет с языками, с Родиной и с нами? Об этом мы говорили с лингвистом, сотрудником Института языкознания Российской академии наук Владимиром Плункяном. Спасибо. Есть время и забавным фактом. Турецкие полицейские спасли утопающую надувную женщину. Нет, бросились-то они на помощь человеку, а на деле выловили секс-игрушку. Несмотря на то, что никто не пострадал, спасатели все-таки были слегка раздосадованы. Операцию проводили по всем правилам, с сцеплением пляжа, отправкой целой группы спасателей на помощь тонущей. Зато народ повеселили. Особенно, когда на берегу утопленницу начали сдувать. Чем не сюжет для голливудской комедии или фильма о спецагенте «Резиновая леди». Американская киноиндустрия на такие ленты не скупится, выпускает их пачки. На этой неделе в прокат выходит фильм, который, как обещается, перевернет наше представление о спецагентах. И его уже посмотрела Юлия Киселева. Обычно блокбастер про супершпионов заканчивается героически выполненным заданием. О том, что происходит с ними дальше, кинематограф умалчивает. Режиссер Филипп Штельц решил заполнить этот пробел и показал, как меняется жизнь секретных агентов, ушедших в отставку. Новая криминальная история не идеализирует образ спецслужбы, а скорее заставляет им сочувствовать. Бывших агентов не бывает. Главный герой решает заняться семьей и воспитанием дочери, устраивается на новую работу, но нельзя начать жизнь сначала. Он вынужден защищать дочь от своих же коллег, которые намерены убить ее по приказу начальства. Изящные ловушки удивят самых привередливых зрителей. Это фильм «Головоломка». Сюжет фильма захватывает и держит в напряжении, ведь предугадать, как герой выпутается из паутины заговора, зрителя не удастся. Сценарий написан с глубоким знанием предмета, так что любители приключений вполне смогут удовлетворить свою жажду авантюр. Я тщательно готовился ко второй своей картине. Прежде чем начать съемку, мы провели много исследований, общались с ребятами из спецслужб. Я скажу, история получилась правдивой. Бесстрашный экс-агент будет на высоте. Герой боевиков, брутальный актер Айрон Экхарт, вновь выполнит свою миссию. Выведет противника на чистую воду и спасет своих близких от бывших коллег. Снимаясь в столь серьезном и страшном кино, Айрон все же не переставал радоваться жизни. Шутка ли заполучить в партнерши девушку Джеймса Бонда, красавицу Ольгу Куриленко? Мне нравится, что мой герой не только суперагент, он еще и человек, отец, муж. Спасая свою семью, он выходит на бой с равными себе. И тут уж кто кого перехитрит. Никаких поблажек ему не будет. Это будет захватывающее зрелище, ведь на кону жизнь его дочери. Роль дочери агента сыграла звезда молодежных сериалов Лиана Либерата. Актрисе на съемках пришлось потрудиться по-взрослому и освоить весь спектр актерского мастерства. Начиная от драматических сцен и заканчивая стрельбой из пистолета. Почему они хотят нас убить? Почему? Немного заложницы, немного защитницы и прочих фильмов о киллерах, предательстве, похищении детей. Понадергав идеи из богатого голливудского киноархива, создатели фильма изготовили вполне жизнеспособный, яркий боевик.
Под соломой растет картофель. Рязанские фермеры возрождают забытый метод посадки корнеплодов. Он был известен с 19 века. Наши предки, знавшие толк в земледелии, почву под урожай не готовили, картошку просто укладывали на землю и прикрывали до осени скошенной травой. Их опытом воспользовались рязанцы. Правда, землю все же рыхлили. И теперь вот пришло время урожай собирать. И выдался он на славу. Я знаю, кто им подсказал. Октябрина Ганечкина. Вот эксперты уверяют, таким образом можно не только картошку выращивать, фрукты даже. Попробуешь, да? Жаль, нет Нобелевской премии за заслуги в сельском хозяйстве. Зато есть за другие заслуги, например, премия по химии. С одним из лауреатов в этой области сейчас познакомимся поближе. Он иностранец, но к России у него особые отношения. И готовы ли вы чтить академические традиции всегда? Yes. Okay, so. Ровно год назад стало известно, что в Сибирском федеральном университете будет работать нобелевский лауреат Осаму Шимомура. Еще в 1961 году он открыл белок, который дает возможность живым организмам светиться. Это позволило усовершенствовать диагностику заболеваний человека, в том числе рака. В 80-м японско-американский ученый получил Нобелевскую премию, а сейчас возглавляет лабораторию биолюминесцентных технологий СФУ, где изучают некоторые виды светящихся грибов. На этот проект государство выделило 110 миллионов рублей. На протяжении последних 20 лет ваши институты, ученые Сибирского федерального университета, были единственные, кто работал с нами в этой области. И я хочу сейчас с ними сотрудничать. Ученый совет СФУ на тайном голосовании единогласно подтвердил избрание господина Шимомура первым в истории университета его почетным профессором. У нас очень много достойных людей, но как-то у нас с самого начала весь ученый совет был настроен на то, чтобы уж первый профессор должен быть таким, ну, как бы очень высокого, потому что это задаст планку следующим профессорам. Своих нобелевских лауреатов теперь есть где растить и воспитывать. Эта лаборатория на сегодня одна из самых современных в России и единственная за Уралом. Уже есть определенные достижения и наработки, но о них биохимик с мировым именем говорить не стал. Рано еще. Женщины избавляются от лишних килограммов почти четверть жизни. Не все, конечно, женщины. Британские социологи подсчитали, прекрасный пол тратит на диеты целых 17 лет. Обычно борьба с лишним весом разворачивается дважды в год, перед отпуском и после Нового года. Также барышни худеют, готовясь к собственной свадьбе. Чего не сделаешь ради мужа, красоты и будущего. Но, к сожалению, не у всех получается продержаться столько, сколько нужно. Лишь 1% женщин готов ограничивать свой рацион постоянно. Все остальные 99 сдаются на 5-м потерянном килограмме. Это уже хорошо. Действительно, правда. Потом опять борьба. Вся жизнь борьба. Главное не навредить самой себе, иначе прямой путь на больничную койку. Правда, в последнее время россияне чаще жалуются не докторам, а на докторов. Для некоторых медиков врачебная тайна перестала быть таковой. Почему ее не соблюдают и чем это чревато, выяснял Тимур Асадов. Обычный медосмотр, организованный на работе, обернулся неприятностями. Врач решил, что у Александра больны суставы, и ему трудно выполнять обязанности. Однако доктор сообщил об этом не молодому человеку, а его начальнику. Хотя позже диагноз не подтвердился, Александру пришлось уволиться. Меня вызвали, мой руководитель мне просто дал понять, что не хочет проблем. Ну, так нам с ним и пришлось расстаться. Увы, но в последнее время здоровьем людей стали все чаще интересоваться те, кого это не касается. Нарушая врачебную тайну, руководитель изучает, чем болеют их подчиненные, соседи копают под соседей, и порой узнать диагноз человека можно буквально за коробку конфет. Правда, получая или отдавая такие сведения, мало кто задумывается, что утечка может привести к гражданской смерти пациента. Так получилось и жительница небольшого поселка в Ханты-Мансийском автономном округе. О том, что Ольга больна ВИЧ, неведомым образом узнали сначала соседи, а затем и весь поселок. После такой славы девушку буквально выжили в другой город.
Еще более циничный случай произошел в Барнауле. Там врач-реаниматолог местной больницы снял на видео и смонтировал несколько хирургических операций. Как вы видите, лица медперсонала закрыты повязками, а вот беспомощного пациента и подробности его лечения может узнать каждый. Ведь ролик каким-то образом попал в интернет, и сейчас у него десятки тысяч просмотров и сотни комментариев. А между тем, это преступление. Ведь что такое врачебная тайна, в законе прописано очень четко. Ни с кем, кроме вас, доктор не имеет права обсуждать не только диагноз, методы лечения и результаты, но даже сам факт вашего пребывания в больнице. По сути, Эскулап не может без разрешения говорить о пациенте и с коллегами, но на практике все происходит с точностью да наоборот. Я сам не буду считать разглашением врачебной тайны, когда я приду в ординаторскую и скажу: слушайте, поступил, знаете, вообще, представляете, и это, не могу понять. Я делюсь с сотрудниками, я делюсь с коллегами тем, что вот меня там заинтересовало в пациенте. Я совершаю преступление? В моем представлении нет. Любой адвокат в любой ситуации сразу скажет: было нарушение. И чаще всего такое незнание закона, к сожалению, освобождает от ответственности. Конечно, за разглашение врачебной тайны полагается наказание, но по сути за длинный язык еще не посадили ни одного доктора. Мало кого уволили, оштрафовали буквально единицы. И все потому, говорят специалисты, что найти злоумышленника, доказать его вину очень сложно. Да к тому же мало кто из ослабленных пациентов спешит на защиту своей чести. Все-таки та сумма, которую суд взыскивает с ответчика, она не столь велика. Вот, потому что факт причинения вреда здоровью нет. То есть вот как инвалидом он не стал, увечья он не получил. Именно поэтому закон о врачебной тайне нуждается в доработке. Эксперты считают, что прежде всего нужно ужесточить наказание, убрав более мягкие варианты вроде штрафов, а параллельно четко обозначить, кто в случае утечки будет виновен. Возможно, именно тогда, говорят специалисты, врачебную тайну начнут охранять так же тщательно, как военную и государственную. Разговор на эту тему продолжим с вице-президентом Российской медицинской ассоциации Юрием Комаровым. Юрий Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Доброе утро. Судя по сюжету, который только что мы вместе смотрели, ни о какой врачебной тайне говорить не приходится. Данные о пациентах в доступе чуть ли не свободном. Базы продаются, историю болезни взять не проблема. А ведь раньше мы с вами помним, даже доктор своему больному не все сообщал о его состоянии здоровья. Тем более, если было серьезное заболевание. Где вот эта грань между общественным достоянием и частным, личным? Значит, тут три есть аспекта. Значит, первый момент такой, что, во-первых, не все врачи такие. Начнем с этого. Во-вторых, что вы хотите, если у нас нравственность опустилась на такой низкий уровень, на котором никогда не было? И нравственность, и гуманизм, и идет процесс коммерциализации медицины. Что вы хотите на этом фоне? Тогда, значит, надо ударять рублем и воспитывать какими-то другими способами. И если человек несет ответственность, ну уж извините, журналисты нашего канала, любого крупного канала едут на съемку, они обязаны брать разрешение, я не знаю, огромное количество бумаг для того, чтобы эту съемку провести. А тут мы видим, выкладывают в Ютьюбе съемки. Печатная пресса позволяет. Почему этих людей никаких санкций не что касается наказания, вот в этом законе «Основы охраны здоровья», там 3 раза упоминается врачебная тайна. И есть специальная статья 13, которая этому делу посвящена. Но, в принципе, наказание, конечно, не предусмотрено. То есть, фактически, это, как бы сказать, это больше этический принцип, чем уголовный. Вот так скажем. Ну, то есть, это то, что раньше было написано в автобусе «Совесть лучший контролер», и сам пойди и прокомпостируй билетик. Тем не менее, мы понимаем, что ее нужно сохранять, врачебную тайну, чтобы зрители не подумали, что это уже понятие из прошлого. Да, во-первых, это не самая главная проблема в медицине, которая сейчас есть. Во-вторых, это не только исходит из медиков, запрашивают правоохранительные органы, и потом оттуда они могут, эта информация может утечь куда угодно. Они имеют право запрашивать такую информацию. Ну и в-третьих, это же все живые люди, понимаете? Вы говорите, нет никакого наказания. Значит, какие вы предлагаете шаги? Как наказывать за разглашение? Как сохранять врачебную тайну? Как добиваться этого? Тут есть один нюанс. Дело в том, что правовую ответственность врач ни за что не несет. Несет учреждение. Лицензию, разрешение на деятельность получает медицинское учреждение. А врач – это никто. Понимаете, там. Поэтому учреждение несет ответственность, и оно будет, не врач будет наказываться, а учреждение будет наказываться.
Каким должно быть это наказание? Какое учреждение? Каким должно быть наказание? Ну, вообще-то, это, я бы сказал, довольно серьезно. В других странах это грозит отъемом лицензии. За несколько таких нарушений могут отобрать лицензию у врача. Но у нас врач не имеет лицензии. Там следит за этим профессиональные сообщества. Там не Минздрав этим занимается. А там занимаются профессиональные медицинские ассоциации, профессиональные сообщества. И если профессиональное сообщество видит, что какой-то врач допустил вот таких несколько ляпов, то его направляют либо на обучение, либо наказывают путем отъема или приостановления на какое-то время лицензии. Все. Вот так. Если вот вы говорите врач, а есть же лаборанты и прочие люди, которые имеют к этому доступ, тогда еще, наверное, должно быть что-то, ряд каких-то мер, которые могли бы и в этом случае остановить людей, имеющих доступ к пациенту, но не являющимися врачами. Согласен. Для этого надо внести изменения вот в этот закон об основах охраны здоровья. И вместо врачебная тайна нести медицинская тайна. Так. Понимаете? Все, это разные вещи. Чтобы категорий. Абсолютно точно. Потому что врачебная тайна, это имеет отношение прежде всего к врачам. Но не может медсестра или санитарка разгласить врачебную тайну. А как вам кажется, каким кругом лиц должна быть вообще ограничена врачебная, медицинская тайна? Кто может друг другу сообщить этот диагноз и поставить в известность, я не знаю, коллегу или там, правоохранительные органы, как вы говорили, по запросу? Если ввести медицинскую тайну, а не врачебную, то тогда все меняется. Тогда все ответственны за это. Понимаете? И лаборант, и медсестра, и санитарка, все за это начинают нести ответственность. Потому что санитарка какую она может нести ответственность? За врачебную тайну. Мы вас поняли. Мы вас поняли. Спасибо. Да, пожалуйста. О врачебной тайне мы говорили с вице-президентом Российской медицинской ассоциации Юрием Комаровым. Спасибо. Как обычно, автомобиль отправить в полет. ДТП произошло на одном из перекрестков во Владимире. И кто виновник? Водитель фуры оборвал троллейбусные провода и скрылся с места происшествия, оставив капкан. А водитель фокуса ловушки не заметил. Провода намотались на передние колеса, и машина совершила вот этот головокружительный кульбит. Вредителя, конечно, задержали, но пострадавшему водителю фокуса со сломанными рукой и ребром от этого не легче. Хотя, с другой стороны, хорошо, что скорость не превышала, а то мы наблюдали куда более зрелищные кульбиты. Сейчас никого не удивишь моторами турбо и битурбо. В линейках двигателей у многих брендов их уже стало больше, чем обычных атмосферных. Турбина позволяет увеличить мощность двигателя без увеличения его объема за счет нагнетания в камеру сгорания дополнительной горючей смеси. Турбинами комплектуются и бензиновые, и дизельные двигатели. Более того, легковых машин с дизелем без турбин уже практически не бывает. Конечно, турбина – это динамика, спортивность, но с другой стороны, немеренный аппетит и высокая цена. Кроме того, любая турбина очень чувствительна к качеству топлива. Некоторые автомобильные бренды не сертифицируют для российского рынка сильно заряженные турбированные двигатели, считая, что наше топливо пока не соответствует мировым стандартам. И, конечно, у машины с турбонаддувом есть свои особенности эксплуатации. Самое главное, после долгой работы нельзя сразу глушить мотор, надо дать турбине остыть. Поэтому, чтобы не убить ее раньше срока, производители рекомендуют устанавливать турботаймер. Это устройство, которое после выключения зажигания поддерживает работу двигателя на холостых оборотах. Сидеть при этом в машине не надо. Турботаймер сам заглушит мотор, когда турбина остынет. Но его установка – это снова дополнительные расходы. Ну а что с ресурсом? Турбина в среднем выдерживает при правильной эксплуатации пробег около 80 тысяч километров. Это у горячих бензиновых двигателей. У дизельных пробег, как правило, в 2 раза больше. И все-таки ресурс турбины значительно меньше, чем у обычного атмосферника. Но все равно надо знать, сколько стоит ее замена. Стоимость турбины может составлять от 50 до 100 тысяч рублей в среднем, в зависимости от марки и типа двигателя. Стоимость работы по замене турбины может составить до 150 тысяч рублей, потому как двигатели бывают высокотехнологичные и сложные по конструкции. Как я и говорил, это очень дорогое удовольствие.
удовольствие. Но ведь кроме простого турбо бывает еще и битурбо. Конечно, это уже для мощных дорогих спорткаров. Но неужели владельцам таких машин при поломке одной турбины придется менять обе? Достаточно заменить лишь ту турбину, которая непосредственно вышла из строя. Но у некоторых производителей это технически невозможно, так как турбина конструирована отдельным блоком. То есть в некоторых вариантах придется менять обе турбины, а это еще дороже. Самое главное, надо точно понимать, что и для чего вы берете, чтобы потом не толкаться по пробкам с битурбо и не мыкаться на автобане со слабым мотором. Геленджик покорился импровизации, ритму. На Черноморском побережье Кавказа прошел международный фестиваль «Царь джаз» в памяти гениального дирижера, композитора и аранжировщика Георгия Гороняна. Бархатный сезон под звуки джаза. По-моему, прекрасно. Послушаем. На сцене Гранд-отеля только звезды, люди, которые уже стали легендами в музыкальном мире. Такую высокую планку фестиваль задал еще в прошлом году в Москве. Тогда «Царь джаз» состоялся впервые. Когда-то он был задуман самим маэстро Георгием Гороняном. Эту идею в жизнь воплотила вдова музыканта Нелли Закирова вместе с его коллегами, друзьями и поклонниками. Главная цель фестиваля – популяризация джаза в России. Удалось уже привлечь очень многих слушателей. Уже появилась огромная аудитория, которая говорит, мы будем ходить на все мероприятия, которые проводит фонд Георгия Гороняна. И я считаю, что это большая победа. Чтобы попасть на этот фестиваль, многим музыкантам пришлось преодолеть тысячи километров. К примеру, обладатель премии Грэмми, квартет Нью-Йорк Voices, прилетел из Америки. Через океан добиралась и певица с необычным именем Баттерскотч. Молодая, но уже покорившая не один зрительный зал и жюри популярного шоу талантов. Она умеет подражать музыкальным инструментам, используя только свой голос. Это искусство называется битбоксинг. Американка Джоан Фолкнер воплощает потрясающий джазовый вокал. Уже в 3 года она начала петь в церкви, а в 14 управляла хором. За долгую карьеру певица успешно выступала на многих площадках США и Европы. Атмосфера Геленджика стала для нее большой неожиданностью. Я очень много путешествую по всему миру и могу сказать, что здесь очень красиво. Геленджик мне напоминает тропики. Я удивлена, насколько здесь здорово. Ну, конечно, этот фестиваль был бы немыслим без биг-бенда Георгия Гороняна. 6 лет назад маэстро создал его из выпускников Гнесинки. Участники фестиваля из Америки, Израиля, Италии и России здесь говорят на одном языке – языке музыки. Зрительный зал полон, каждого исполнителя провожают овации. А значит, фестиваль и дальше будет собирать поклонников джаза. Следующая встреча через год, где организаторы сохраняют интригу.